А вот это мы находимся на реке Большой Хабль. Ну, он не такой большой, конечно. Далее сливается с Малым Хаблем, и просто будет река Хабль. Вот такая вот чистая горная речушка. Это находится в Абинском районе Краснодарского края, за поселком Новым. Местами она вот такая совсем становится узенькая, успокаивается. Вот здесь следы нагромождения пошли камней. После дождя она разливается сильно, потом раз, быстренько становится спокойной. Вот такая вот горная речушка, Большой Хабль. Красивые места здесь. Водичка кристально чистая просто. Небольшие перекаты, ну, совсем маленькие. Спокойная такая, ну, когда нет осадков. Все, спасибо за внимание. Теперь вы знаете, какая речка Большой Хабль.